В эфире программа «Тема дня». Меня зовут Елизавета Ротарь. Тема сегодняшней дискуссии – партия и ее роль в политической жизни Гагаузии. Сегодня у нас в студии представители Народной гагаузской партии «Гагауз Халк Партиясы». Николай Дудогла, депутат Народного собрания Гагаузии и председатель партии. Николай Тельпис, генеральный секретарь партии. И Николай Киндигелян, заместитель председателя партии «Гагауз Халк Партиясы». Добрый вечер, уважаемые гости. Обсудим мы сегодня вопросы, касающиеся политической и экономической ситуации в Гагаузии, а также ключевые моменты деятельности партии. Но вначале давайте начнем наш разговор с того, вот вы стали все свидетелями, наблюдаете за той ситуацией, которая у нас происходит в автономии. Вот скажите, пожалуйста, вот как так произошло, что мы остались без главы Гагаузии? Что говорят люди? Вы чаще и больше общаетесь с людьми в городе. Что думаете вы по этому поводу? Наша партия, мы сделали заявление в поддержку Башкана Гагаузии, потому что мы защищаем институт башканства, оно и правильно, впервые арестован Башкан, и это, в принципе, большая проблема в целом для Гагаузии, поэтому мы выступили первый раз с поддержкой, и после того, когда Башкан еще получил еще 20 суток, мы моментально еще раз выступили с поддержкой, и очень надеемся на справедливое решение судебных органов, но мы сегодня обсуждали эти вещи и у нас в команде, на собрании, и принято решение, что наша партия, Гагаузская народная партия, не будет принимать участие на совместных митингах с Блоком Победы. Потому что одно дело защита Башкана Гагаузии, где мы полностью согласны защищаем, другое дело это политическая поддержка Блока, с которым мы ничего общего не имеем. Поэтому у нас принято решение, что если коснется дальше, что где-то есть вопросы по Гагаузии, по суверенитету Гагаузии, естественно, что мы будем включаться и будем работать. Ну, а так, в принципе, подождем, что последует за судебным органом. В принципе, осталось очень мало ждать. Ваше мнение, господа? Я, как один из основателей Гагаузской автономии и разработчик проекта закона об особом правовом статусе Гагаузии-Гагаузии-Ри, мы тогда заложили, что глава Башкан Гагаузии избирается всенародно. Это институт народа. Поэтому то, что случилось с Башканом на данном этапе, конечно, сегодня трудно судить, и это не наш уровень, но это не должно было быть. Почему? Потому что это институт народный, это институт главы Башкана Гагаузии. Но я считаю, что правоохранительный орган, который занимается, все-таки разберутся и вынесут справедливые законные решения. То, что касается нашего участия в политической жизни Гагаузской автономии, ведь, по сути дела, за 30 лет существования Гагаузской автономии у нас еще не было своей политической партии. Мы все предыдущие 30 лет обслуживали молдавские партии. То есть они нас, начиная с 1995 года, с первых выборов главы Башкана и Народного собрания, они разделили нас по своим интересам. Поэтому и Гагаузия не смогла за эти 30 лет занять свое достойное место как в правовом конституционном поле Республики Молдова, так и в международном плане. И мы видим, что без своей политической партии трудно участвовать как в самой Гагаузии в политической жизни, так и в Республике Молдова. Я думаю, что с созданием Гагаузской народной партии есть все основания, что мы будем полноценно, полноправно участвовать в политической жизни. Может быть, это и одна из причин, что вот сложилась на сегодняшний день такая ситуация у нас в Гагаузии. Еще здесь надо добавить, что все эти годы мы видим, что во властные структуры Гагаузской автономии приходят случайные люди по тем или иным мотивам. Сейчас об этом не будем говорить. Но я думаю, что в перспективе вновь созданная Гагаузская народная партия будет заинтересована, работая с людьми, показать достойных людей, предлагать этих достойных людей, помогать. Не только показывать, но и воспитывать. Я считаю, что партия это большой. Вот и в этом отношении я хочу сказать, что большое будущее за молодым поколением. За 30 лет так и не было создана специальная программа подготовки национальных кадров. Я думаю, что в перспективе наша партия этим займется. И это даст возможность, чтобы именно в властной структуре пришли подготовленные, достойные люди для продолжения жизнедеятельности Гагаузской автономии.
Что вы думаете, господин Киндиглян? Вот, вообще, как вы оцениваете реакцию местных властей вот на арест главы Гагаузии? Вы понимаете, вот этот вопрос, который вы подняли, он очень, очень важен. Ну, Почему? сегодня Потому все что- обсуждают, да, все потому СМИ что- об этом да, говорят, да, и мы да, тоже вот- должны обсудить да, это. вот постоянно мы встречаемся с жителями нашей Гагаузии, общаемся. Вот сегодня было несколько тоже встреч. И вот и люди спрашивают, задают этот вопрос. Потому что в самом деле ситуация у нас в Гагаузии кипит. То есть она политически кипит, и она нестабильна. И проблема заключается в том, что вот, как и было сказано, что вот на протяжении вот этих десятилетий, более 30 лет, мы как-то всегда поддерживали партии республиканские. В итоге и мы становились жертвами обещаний. Нам очень красиво говорили, очень много было обещано. И в итоге мы оставались со своими проблемами. И вот люди при встрече созваниваемся, они говорят, вот это хорошо, вот это нормально. И не только жители нашего региона, а вообще вот и звонят из Кишинева, и даже есть там из России, там даже вот друг из Турции звонил, говорит, наконец-то хорошо, нормально. Спасибо Дудоглу Николаю Харлампиевичу за то, что вот именно инициировали вот этот политический проект, потому что он полностью отвечает чаяниям, требованиям именно жителей нашего региона. Потому что проблемы, мы остаемся со своими проблемами. Это однозначно. И вот этот, что вот вы задали вопрос, вот эта ситуация с арестом Башкана Гагаузии, это мы говорим, мы защищаем институт башканства. Потому что на эту тему много можно говорить, вот эти все проблемы и так далее, это было и до башканства. То есть мы защищаем институт башканства. Да, это именно наше патриотичное, это, которое есть в уложении Гагаузии и так далее. В этой есть правоохранительные органы, они разберутся, но институт башканства для нас приоритет. И вот это следствие, вот этой всей ситуации, это в принципе в том, что вот мы отдавали, да, мы помним, там более 90% отдавали республиканским партиям, коммунистам, но у нас не было, социалистам. по-моему, не было просто своих конечно. партий. У нас, сейчас есть конкретные выборы. Мы поговорим имеем еще о партии дальше, но пока вот завершим вот с Башканом. Вот меня интересует еще такой вопрос. Вот на последнем заседании Народного собрания Гагаузии было совсем недавно, да, 31 марта. Николай Харламович, вы там были. Да. Но ни один депутат не сказал ни слова о задержании Башкана. Или я что-то упустила? Что там произошло? Почему все умолчали? Да нет, вы ничего не упустили. Я вам скажу, что в принципе, чуть-чуть месяца раньше в Народном собрании неожиданно вспыхнул такой непонятный, для меня, конкретно для меня непонятный момент, что представители большинства, группа большинства, которые поддерживают председателя Народного собрания, резко вышли с критикой на исполком Гагаузии. Выступал и депутат от Сбижгёза, что исполком отправить в отставку, выступал и заместитель председателя Леичу, и из Буджака депутатом. Вообще возник даже вопрос, чтобы импичмент Башкану в Гагаузии. И не только Башкану, но отставка всех. И исполкома, и Башкана. Я скажу, и после этого месяц тиражировали практически во всех СМИ, и в Гагаузии, и в Кишиневе, что Гагаузия против Башкана, против исполкома. И ситуация такая возникла, что Гагаузия хочет отправить исполком в отставку и сделать импичмент Башкану. Хотя, я скажу, это почему-то группа большинства. Та группа, которая всегда поддерживала исполком Башкана, они почему-то подняли эти вопросы. Что они там не поделили, очень непонятно. Один из моментов, что говорят, что на одном из последних решений исполкома, исполком Гагаузии поддержал выборы Народного собрания провести в ноябре месяце этого года. Но и тут же занервничал председатель, потому что остается очень мало времени, он наверняка хочет продлить себе удовольствие. Или же другие у них там проблемы, которые между собой есть, неясно. Но они конкретно ударили по исполкому Гагаузии. То есть союзники между собой разругались. И вот этот момент, я считаю, что дал очень большой пас центру, где эти уголовные дела, они уже, по-моему, несколько лет длятся. Да? Там уже столько было заседаний, а тут еще и второе уголовное дело. И где-то
это наверняка вот такой момент, где в центре посчитали, что так и гагаузы сами хотят избавиться от Башкана, и они как-то усилили момент, тем более Может, была какая-то информация в Народном собрании, что это не будет? знаю, может быть, что Константинов почувствовал, что хотят посадить Башкана Гагаузии и хотел шаг вперед сделать, потому что от этого человека можно ожидать все. Поэтому то, что начало происходить в Народном собрании, оно в дальнейшем, например, меня вообще не удивило, но тот процесс, который начался Башкану, и арест, и эти уголовные дела, которые шли очень долго, они убыстрились, открытие нового уголовного дела. Но от себя скажу, что я вот недавно просматривал свое выступление на башканских выборах, как раз когда шел первый тур. И я об этом говорил, и вот мне задавали много вопросов журналисты, спрашивали, ну а какие нарушения? Я говорил, что Гагаузии купили, завалили деньгами. И так не могут проходить выборы. И я предполагал, что она добром не кончится, что рано или поздно кто-то обратит внимание, потому что если не обращать внимание на такие вещи, наверняка выборы больше проводить нельзя. Поэтому те моменты, которые сейчас проходят, очень многие люди помнят эти времена. Да? Если Гагаузия бедный регион, и вот эти социальную помощь, которую люди получают, они благодарят, спасибо, все, но при этом все понимают, что тот процесс Гагаузии, который начался на последних башканских выборах, она может перейти и на выборы в Народное собрание. То есть в дальнейшем не надо баллотироваться, потому что все кресла, придет какая-то партия, все выкупит. Поэтому вот такое двойное ожидание, двойное понимание ситуации, которая есть. Но при этом я скажу, что простые люди все сожалеют, потому что Евгения Гуцул женщина, имеет 2 детей, и, конечно, могли бы принять более мягкое решение, что хотя бы, чтобы она находилась дома возле детей. Но уже говорили коллеги, что мы защищаем институт башканства, но при этом наша команда, мы четко хотим позиционировать себя, что мы ни в коем случае не хотим объединять свои усилия, проводить совместные митинги или быть рядышком с блоком Победы, который имеет совсем другие интересы. Наша команда та, которая четко поставила перед собой цель сегодня бороться за Гагаузию. Наш девиз: мы не против кого-то, мы за Гагаузию. И мы хотим полностью очистить Гагаузию от тех партий, которые пришли, и из-за них вот эта ситуация, которая есть, ведь сегодня проблема с башканством Гагаузии из-за политических партий, которые ее практически толкнули на некоторые шаги. Поэтому мы в этом вопросе конкретно обвиняем не просто Башкан, что участвовала в чем-то, не центральные власти, что открыты уголовные дела, а те партии, которые просто толкнули на те нарушения, которые сегодня вылилось. Что вы думаете? Вы большой политик у нас с опытом. Понимаете, отвечая на... именно конкретно меня интересует, почему депутаты промолчали. Взаимоотношения между законодательным органом и исполнительной власти регламентировано в основном законе об уложении Гагаузии. Ведь, по сути дела, исполнительный комитет был утвержден Народным собранием Гагаузии. Это рабочий орган законодательного органа. Ведь они имеют право регулярно, систематически рассматривать ход деятельности исполнительного комитета. Там есть управления различные по отраслям. Надо их перед заслушать, их отчет, их работы, давать им оценку правовую и вообще их деятельность оценить. И в том числе и исполнительные комитеты. Ведь исполнительный комитет должен был за истекший год, прошлый год, уже где-то в феврале-марте месяце отчитаться о проделанной работе в течение прошлого года. И тогда дать правовую оценку, что ими не было сделано, почему не было сделано. И тогда мог бы возникнуть вопрос, если не выполняются законы Гагаузии, принимаемые Народным собранием, принимаем постановление Народным собранием, тогда может стать вопрос о отправке в отставку. Но ее здесь... арестовали не за... Нет, я говорю... там другие дела. До ареста возник вопрос об отставке исполнительного комитета. Я здесь усматриваю совсем другое. Совсем другое. Это не связано с арестом Башкана, главы Гагаузии. Здесь что-то другое кроется. Но об этом правдиво, объективно никто не хочет говорить. Но мы догадываемся. Разбираясь в этом деле, мы догадываемся, почему-то это произошло. И я считаю, что Народное собрание должен мобилизовать свои силы, еще раз заглянуть в уложение Гагаузии и Гагаузерии,
Закон об особом правовом статусе Гагаузии Гагаузии. Все свои законы еще раз просмотреть, как ими выполняются исполнительным комитетом и дать правовую оценку всему этому. Но поспешно такие решения это ни к чему. Это еще раз дает повод официальному Кишиневу делать свои выводы. Раз они сами там на месте не могут определяться, разобраться, значит, надо нам вмешиваться. Я думаю, что это неправильно и справедливо. Господин Киндигелян, вот как вы думаете, что нужно изменить в действиях местных политиков в будущем, чтобы такие ситуации у нас не повторялись? Вот смотрите, буквально несколько предложений по поводу народного собрания. Вот этот антагонизм, вот эта борьба, которая есть, она не только сейчас. Взять любой созыв народного собрания, постоянно там были противоречия. Почему? Потому что всегда отстаивали интересы республиканских партий. Вот они приходят к нам в Гагаузию, значит, предлагают свое там видение и так далее, куча обещаний, баснословные обещания. Все верим, идет этот состав политически разношерстный, и в итоге там идет борьба, нету стабильности. А там, где нет стабильности, вот и там есть вот эти все нерешенные вопросы и проблемы. В частности, вы видите, сейчас тоже вот жестко против центральных властей. Ну и хорошо, ну и что мы выиграем? Вот мы жестко выступаем уже не один десяток лет. Мы должны отстаивать свои интересы. Правильно сказал председатель, что мы не против кого-то, мы за Гагаузию. Мы должны отстаивать интересы. И по поводу местных политиков, да, ну, конечно, мы все друг друга очень хорошо знаем. Я знаю абсолютно всех примаров и так далее. Мы здесь общаемся, говорим. Вот, то же самое получается, что мы становимся, в принципе, жертвами, вот, опять же, республиканских интересов и так далее. Давайте, я прошу, давайте будем любить свою землю, свою Гагаузию. Есть у нас сейчас Богом дана возможность, Гагаузская народная партия. Давайте будем объединяться, давайте будем смотреть. Тем более, не раз уже говорилось, и председатель говорит, там, мы не говорим, что это чья-то партия, абсолютно нет. Это народная партия. Пожалуйста, предлагайте. Нигде еще такого не было, он предлагает первую, пятерку, шестерку вам, там, людям авторитетным. Давайте в самом деле искренне, патриотично, не псевдопатриотично, а искренне патриотично будем отстаивать наш народ, будем отстаивать Гагаузию. Объединяться, объединение наша сила. И я уверен в том, что пройдет. Сейчас оно, конечно, противоречивость, потому что я сказал уже, Гагаузия кипит, вы видите, то есть здесь мы обслуживаем там под чужими флагами и так далее. Но мы понимаем, и люди это понимают, и люди понимают, что свои проблемы, кроме нас, их никто не решит. Да, мы, гагаузы, мы должны решать свои проблемы. Здесь оно наше, родное, святое. Мы должны. И тем более сейчас, повторюсь, у нас есть Гагаузская народная партия. Мы имеем шанс. И я уверен, что народ Гагаузии его не упустит. Ну, Гагаузская народная партия — это пока новая партия. Это сложно начинать работу. Я думаю, что вы справитесь. Но вот как вы думаете, что нас ждет дальше? Вот ситуация, которая сегодняшняя сложилась. Вот Гуцул Башкан сможет вернуться к своим обязанностям, или мы же будем ждать новые выборы народ Башкана Гагаузии? Ну, вместе с народным собранием ведь видите, ситуация такая, что выступает сегодня очень много политиков и депутатов народного собрания, выступают представители центра, и оно как бы непонятно до конца. Эти дела Гуцул, они действительно доведутся до конца, действительно, ну, потому что вот жестко она закрыта, и может последовать еще на 30 суток ареста, а потом уже приговор, и никто здесь не может до конца предугадать конкретно, что будет. Ну, в принципе, наша позиция была, и она всегда остается, что если Гагаузия выбрал Башкан должен доработать до конца. Поэтому мы, в принципе, ждем положительного решения, что Башкан мог отработать до конца, ну а ее уголовные дела, в принципе, за это мы не вмешиваемся, это пускай правосудие смотрит, дальше разбирается, но чтобы Гагаузия сегодня успокоить Гагаузию, чтобы Гагаузия сегодня не уходила на митинги, потому что наша команда, наша партия сегодня конкретно выступает против, как и Николай сказал, что против сегодня вот такого настроя, настроить всю Гагаузию против центра. Потому что если следующий шаг дойдет до того, чтобы
снарядить автобусы и поехать в Кишинев, делать митинги и переходить какие-то рубежи, ну там может пролиться даже кровь. А это самое страшное, то, что может быть. А если мы дойдем до такого момента, это уже останется вражда на века. Поэтому мы сегодня очень надеемся на то, что положительный ответ будет, что Гагаузия, в принципе, вот этот тяжелый момент перейдет. Переживет. Ну, да, даже если будет тот момент, что закон есть закон, чтобы не было, мы не можем судебным органам что-то приказывать, да. Поэтому решение, которое будет принято, я считаю, что Гагаузия должна в этом вопросе идти по закону. У нас есть закон о правом статусе и уважении Гагаузии. Если Башкан не возвращается к своей работе, но есть целая процедура, значит, дальнейшего заменяет первый заместитель, есть форма дальнейшего, на сколько месяцев, следующий выбор, все остальное. Но это очень далеко. Очень надеемся. Почему я задала этот вопрос, Николай Иванович? Потому что в СМИ уже обсуждают, кто займет я скажу, кресло что Башкана. это абсолютно неправильно, Уже даже эти и некрасиво. Ну, если кто-то думает, что могут кого-то со стороны назначить, то закон этого не позволяет. В том-то и дело, что как раз об этом и говорят, что Кишинев назначит своего человека. Я даже слышала, что кто-то уже готов занять это место. По-разному это говорят. представители исполкома пугают людей, что вот назначат того, назначат того. Нет, есть у нас закон, процедура, которая должна проходить. То есть выборы должны быть выборы? Конечно. Если первое лицо не может исполнять свою обязанность, естественно, начинает первый заместитель, есть второй заместитель, члены исполкома, есть еще и депутаты. То есть это довольно-таки невозможно даже обсуждать, что кто-то кого-то назначит или внешнее управление. Это даже нельзя обсуждать. До такого ни в коем случае не дойдет. Не дойдет. Да. По крайней мере, хочу остановиться на том, что вот мы, в принципе, наша партия, которая набирает обороты, я уверен, что через месяц-два мы будем готовы полностью отстаивать интересы Гагаузии во всех сферах. И естественно, что мы будем участвовать во всех процессах. Но очень надеемся, что эти вопросы решатся мирно, без каких-то жестких заявлений. Ну и коротко ваше мнение по этому поводу. И здесь еще усматривается вот что. За последние 10 лет взаимоотношения Гагаузии с центром испортились. Тут надо подумать. Это уже мы видим, надо подумать, почему. Это хорошо, это следствие, то, что сегодня происходит, понимаете вы или нет? С центром надо иметь всегда деловые, конструктивные, взаимодоверительные, взаимоуважительные отношения. Строить действительно на таком этапе, как сегодня, сложно. И не надо было допустить этого, поверьте. Но то, что сегодня происходит, Кто в этом виноват? Почему это происходит? Я еще раз говорю, что здесь виноваты прежде всего наши структуры власти, что не смогли выстраивать такие нормальные отношения с центром. Но были же отношения у нас хорошие. Поверьте, там, где есть деловые отношения, доверительные в рамках Конституции, закона об особом правовом статусе, законодательства, там есть очень много проблем. То есть они должны быть на повседневной повестке дня. Их надо постоянно, системно обсуждать, не допускать. Есть, например, недоработки, их надо буквально реализовывать на определенном этапе. Поэтому я усматриваю здесь следующее, что пока не будут нормальные взаимоотношения Гагаузии с центральными органами власти, ситуация навряд ли изменится. Скажите, что важнее, господин Киндикелян, защитить статус Башкана или защитить человека, который занимает эту должность? Ваше мнение? Я вам скажу, я просто подумал мнение людей, однозначно для нас приоритетом является институт башканства. Это однозначно. Тем более, что я скажу, за эти 2 года что мы только не слышали про этот институт башканства. Да, я хочу сказать, что именно регион Гагаузия, наша Гагаузия, всегда была фактором стабильности в политической жизни Молдовы. Всегда. На протяжении независимости страны Молдовы всегда была гарантом стабильности. То есть Молдова небольшое государство. Мы видим, там есть противоречия и с Приднестровьем, которые
которые сразу сначала они были. И население там порядка 2-3 миллионов. Вот именно фактор стабильности, спокойствия была Гагаузия. И вот никогда, это впервые, когда Башкана арестовывает. То есть вот это мы все жители, избиратели, мы должны подумать, каждый должен, в принципе, взять и на себя какую-то маленькую ответственность, что вот это наш выбор, и в итоге вот мы имеем, что мы имеем. Но в любом случае люди они уже устали от этих противоречий, они уже устали от вот этой всей грязи, от вот этих всех обещаний тоже устали, потому что вот постоянно обещают, и мы остаемся со своими проблемами. Мне кажется, уже про обещания все забыли, про аэропорт и про все с этими арестами. Это ж постоянно. И не один аэропорт. Никто это не обсуждает. Уже второй аэропорт обещано было. Понимаете, вот людям, ведь в принципе человеку что нужно? Да, вот он мне говорит, вот я хочу, чтобы мои дети вернулись там с Европы, с России. Мы хотим, чтобы здесь было нормально, хорошо, с семьями и так далее. То есть люди хотят стабильности. А стабильность будет там, мы имеем центральную власть. Мы имеем, то есть должно быть обязательно сотрудничество, потому что мы на эту тему много можно говорить, мы потеряли очень много. И правильно говорил Николай Халамович, да, там у нас и начиная и налоговую и так далее, мы экономически упали из-за вот этой всей борьбы, из-за вот этого всего антагонизма. То есть здесь единственный выход, как указано и в программе нашей партии, мы за Гагаузию. Давайте мы объединяться, давайте мы решать наши проблемы. Центральная власть сегодня одна. Там завтра посмотрим, какой будет выбор, будет другая, это уже люди решат. Но мы должны находить общий язык. Мы народ, маленький народ, вот мы должны находить общий язык. И это, в принципе, постулаты и Библии, и православной церкви. Ведь взять в Библии, в церквях, мы ходим в церкви, указано, что власть мы должны уважать. Но мы должны защищать себя. Поэтому мы уверены и в том, что есть понимание, то есть уже люди прошли вот эту стадию разочарования, есть уже в том, что понимание, что вот все зависит от нас. Именно от нас, жителей. Есть Гагаузская народная партия. И все. Минуту добавлю конкретно на этот вопрос. Мне в Народном собрании, на последнем Народном собрании, показалось, что руководство Народного собрания уже сдали Башкана. То есть Башкан арестован, они перешли на другие темы. Буквально пару недель назад был митинг, было принято какое-то заявление, а вот на прошлом тихо, молча, как будто ничего не происходит. Народное собрание, то Народное собрание, которое месяц назад хотело отправить исполком Гуцул в отставку, то есть теперь они полностью успокоились. Стали заниматься делами Гагаузии, а тут их сторонники где-то начинают натравливать лидеров Гагаузии между собой. Кто больше защищает, кто меньше защищает. Кто кресло займет. Но уже началась конкретная дележка. Я скажу, что наша команда, наша партия, мы в этом вопросе, мы четко, мы не делим ничего, мы создаем партию и конкретно идем на самые близкие выборы, это парламентские, в которых будем участвовать. А Башкан, мы считаем, что ситуация с Башканом еще совсем не определена, поэтому подождем. А что известно вот о тех заявлениях, которые сделала Башкан там, президенту Турции, президенту России, если есть какие-то ответы, если вам что-то известно, потому что я ничего не читала. Известно. Я лично считаю, что наверняка ей помогают советники, может даже кто-то и пишет обращение, может не пишет, но я, например, не делал бы таких заявлений. Я лично считаю, что эти заявления не помогают, а наоборот. Наоборот, потому что у нас политики, тем более такого уровня политики, ревнуют друг другу. Когда она идет сначала к одному, потом ко второму, к третьему, четвертому, целая каша, поэтому... Но ответов мы не слышали, да, никаких? Ничего не последовало. Нет. Хорошо, давайте мы вернемся к новой нашей гагаузской партии.
Сегодня вы открыли в Камрате первую первичную организацию. И насколько я поняла, смотрела в Фейсбуке вашу страничку, Николай Харламович, вы там написали, что еще 40 первичных организаций планируете открыть. Скажите, где вы их планируете открыть, как они будут работать, потому что открытие организаций – это новые рабочие места. Где они у вас еще будут? У нас, насколько я знаю, 26 населенных пунктов, да? А у вас 40 организаций. Сейчас мы объясним. Ну, сегодня очень важный день для нас, потому что мы действительно идем строго по плану. Недавно прошел национальный совет нашей партии, где было принято план работы на ближайшие 3 месяца. И вот, согласно плану, мы сегодня открыли первую первичную организацию. И мы, в принципе, наметили себе 40 организаций, из которых 35 будут находиться в Гагаузии. У нас в Гагаузии есть 35 округов, у нас 35 депутатов и народного собрания, поэтому мы открываем первичные организации не в каждом населенном пункте, а строго по округам. Вот, например, Камрат будет разделен на 4 части, будет открыто 4 округа. Сегодня мы открыли первый округ, завтра, значит, мы приглашаем жителей 3-го округа, наших сторонников, тех людей, которые готовы поддержать наш устав, нашу программу, встретиться, поговорить, обсудить и открыть вторую первичную организацию и пригласить людей, чтобы они входили в партию. Ну вот 35 округов будет открыто в Гагаузии. В дальнейшем мы уже ведем полностью работу. Мы не ждем, ведем работу. Значит, следующая организация будет открыта в Кишиневе. У нас есть община гагаузов, Николай Терзи, мы общаемся с ним и готовимся к этому процессу. У нас мы готовим открытие первичной организации в Приднестровье, где очень много наших жителей. Много гагаузов там. Мы уже связывались с нашей диаспорой в России, с Федором Георгиевичем Драгоем. Планируем в мае месяце выехать в Россию, открыть там первичную организацию. Мы хотим открыть первичную организацию в Турции. И также, значит, еще полностью не определен точно, в какой стране будет 40-я наша организация открыта в Европе. То ли это будет Чехия, потому что есть оттуда звонки наших земляков, то ли она будет Германия. Но я думаю, что в течение месяца мы это определимся. Принято решение в течение апреля-мая, в течение этих 2 месяцев, чтобы 40 первичных организаций открылось, чтобы наша партия имела уже полностью поддержку, чтобы мы начали уже выходить с предложениями из программы. Потому что, время, видите, нужно участвовать во всем, но у нас еще есть очень большая программа, и это программа, которая, 90% она для жителей Гагаузии. Не только для гагаузов, для жителей Гагаузии. Ну и для тех, кто живет за рубежом, они тоже переживают за Гагаузию, потому что я читаю в социальных сетях. Абсолютно с вами согласен. Да. Идея какова? Идея сегодня объединения всех гагаузов всего мира. Я скажу, что, например, скептики говорят, у вас очень мало, у вас ничего не получится. А я скажу, что гагаузов есть более 200 тысяч, если собрать гагаузов со всего мира. Объединить. Да, объединить. Да, только в Гагаузии есть 120 тысяч избирателей. Поэтому те шаги, которые мы делаем, и вот, например, первая организация, что мы видели сегодня глаза наших людей, я скажу, что люди очень приветствуют, и все говорят, почему раньше не сделали? Да, конечно, правильная идея. Конечно, мы должны защищать свои интересы. Конечно, мы сегодня, сегодня мы Гагаузию не должны наталкивать с кем-то. Вот я вначале говорил, что мы не хотим участвовать в различных акциях, митингах другой партии, других блоков. Да, наши представители нашей команды сегодня говорят, мы должны защищать Гагаузию во всех сферах, но ни в коем случае не смешиваться с теми партиями, у которых есть какие-то моменты коррупции, что-то, потому что мы создаем партию, которая для всего гагаузского народа. Народная партия. Народная партия. Там, уверяю вас, и вот мы даже пошли на такой шаг и предложили уже, что первый парламентский выбор, в котором мы будем участвовать, мы предложили первые 6, чтобы она не была партия Дудогба, Кричик или Киндигелян или Тельпис. Мы готовы уступить, стать на вторые ряды и другим нашим лидерам, политическим лидерам, которые сегодня входят в другие партии. Пожалуйста, если вы хотите в парламент, мы готовы уступить вам первые места. Но самое главное, чтобы мы объединили свою партию. Если наши лидеры все оставят другие политические республиканские партии и объединятся вокруг Гагаузской народной партии, уверяю вас, что это будет... Есть такие желания. Мы ведем переговоры. Мы ведем переговоры. Да, у кого-то, может быть, амбиции очень большие, но время покажет. До выборов еще очень много. Поэтому, объединяя всех, я скажу, мы получим уважение всего мира. Весь мир будет в восторге от гагаузов, какие они
дружные, что смогли объединить всех гагаузов мира. И я вам скажу, в дальнейшем все вопросы закончатся. Где-то за границей они быстро объединяются. Конечно. Да? Если гагаузская партия будет в парламенте, уверяю вас, что мы вернем все наши полномочия буквально за 1 месяц. Потому что потеря полномочий большинство из-за того, что мы надеемся на другие партии, которые решают наши вопросы. У них больше вопросов, чем у нас. Да, они берутся решать больше проблем, чем и нам больше ничего нам не доверяет. Центр нам не доверяет, поэтому у нас подстегивает сначала таможню, потом налоговую, силовые структуры, потому что нет доверия. Да. Но если мы будем в парламенте, мы, в принципе, команда, которая не сепаратисты, да, мы не националисты, мы за суверенитет Молдовы, мы поддерживаем страну. Мы единственное, что хотим, чтобы в Гагаузии вся власть Гагаузии принадлежала гагаузскому народу. Да, мы являемся частью Республики Молдова, и мы хотим, чтобы наша страна развивалась, мы любим Молдову, но у себя дома мы хотим действительно, чтобы не через посредников решать вопросы, а напрямую. На что будут жить эти организации? Секретарь организует финансовую сторону, расскажите нам. В каждом деле, тем более для организационно-массовой работы партии, да, конечно, нужно будет это огромная работа. Средства нужны. Без средств, конечно, невозможно будет. Там должны быть и печатные издания, и аудио, видите, вот буквально каналы. Но поверьте, что первый источник это будет взносы. Мы уже приняли решение на Национальном совете, что каждый член партии будет платить взнос 10 лей в месяц. У нас уже сегодня 1200 членов партии есть. Я думаю, что перспектива будет не в разы больше. И, естественно, это будет первый источник. Ну, а дальше и будут и пожертвования, и другие источники. Но это уже в перспективе. Ну, я думаю, что на первом этапе... Сегодня вот первую мы ячейку создали, а я скажу, половина всех присутствующих уже за год сдали. Все поддержали. У нас в уставе прописано, что 10 лей, но сегодня вот выступили многие, что давайте по 20 лей. Ну, никто не мешает, никто не мешает, чтобы делать спонсорские донации, спонсорскую помощь. Но мы хотим, чтобы действительно каждый человек, который вступил в партию, ежемесячно платил членские взносы, чтобы он чувствовал, что это партия, что родная партия. Понимаете, здесь что еще важно? Ведь вот эти первичные организации, они будут как бы первоисточники наших населенных пунктов. Ближе к людям, с людьми будут общаться, изучать мнения, соображения, пожелания людей. Будем проводить различные мероприятия, встречи с людьми, услышать мнения буквально. Но ведь я еще раз повторяюсь. Только так мы сумеем активно участвовать в политической жизни, как Гагаузии, так и Республики Молдова. Тогда мы сумеем, объединив наши силы, наш народ, мы должны потом ее отстаивать и добиваться, чтобы мы были пропорционально интегрированы во властные структуры Республики Молдова, как в законе заложено, как у нас в уложении, как в Конституции написано. Мы составляем часть Республики Молдова. Естественно, тогда мы будем полноценные, полноправные участники всех процессов. Поверьте, что и первичная организация это действительно именно тот уровень, который ближе к людям, каждому человеку. Я думаю, что создание вот это, то, что сказал Николай Карнапец, 40 организаций, и тем более за рубежом, мы сумеем дойти до каждого гагауза, где бы он ни проживал. То ли в Республике Молдова, то ли в России, то ли в Турции, то ли в Европе и в других местах. Поэтому считаем, что мы на правильном пути, и мы должны сейчас за 1,5-2 месяца до нашего съезда в каждом населенном пункте, по каждому округу создать эти первичные организации. В городе Бессарабьевска будет организация такая? Обязательно, конечно, будет. Я хочу сказать, что дополнить, потому что вот этот проект, он животрепещущий. И вот если взять автономию, регион Гагаузии, так здесь это многонациональный регион. Здесь рядом с гагаузами и проживают и болгары, и русские, и украинцы, молдаване. По всей стране у нас проживают. Как Молдова многонациональная, так и регион многонациональный. Поэтому мы и призываем, вот даже некоторые иногда задают вопрос, а вот я там был членом другой партии, или вот я там по национальности не гагауз, там кто-то. Ради Бога, у нас в программе все это указано.
сказано, если мы не смотрим на прошлую политическую жизнь, если ты патриот в самом деле, если ты хочешь кардинально поменять ситуацию, если мы любим Гагаузию, наше будущее – это Гагаузская народная партия. То же самое по национальности. Мы не делим никого там на своих и так далее. У нас проблема в Гагаузии в том, что мы сейчас столкнулись и дальше продолжается делить, то есть раздроблено на чужих, на своих и так далее. Единение. Единение. Наш основной тезис, один из основных наших тезисов, это является единение. Кто, если не мы? Когда мы едины, мы непобедимы. Да, и известный лозунг. Именно так. У нас получается, вы видите, вот без всякой лести, гагаузы гостеприимный, трудолюбивый, патриотичный народ, гордый, мужественный и так далее. А вот постоянно мы льем воду на чужую мельницу. Давайте мы уже будем на свою родную мельницу будем лить воду. Хорошо, как вот в Бессарабке отнесутся или относятся к гагаузской партии, да, новой, и как партия Гагаuz Халк партия будут конкурировать с теми уже партиями, которые у вас там есть? Вот смотрите, значит, вот юг Молдовы, да, вот есть гагаузии, да, есть вопросы тоже из Тараклии, там тоже, мы же когда-то были едины, да, болгары, гагаузы. Да мы сейчас едины, мы же в одной стране живем. Нет, я имею в виду вопрос в том, что чисто административно мы были, да, вот, и сейчас там тоже есть перспективы начинания для создания команд, первичек, именно филиалов нашей Гагаузской народной партии потихоньку. В Бессарабке, я хочу со всей ответственностью сказать, значит, мы подписали подписные листы. Люди очень патриотично даже звонили. Я даже звонил Николаю Халампичу, говорю: Николай Халампич, вот есть еще подписные листы, люди хотят вступить в партию. То есть заявление есть. Да, конечно. Гагаузов у нас не только в Гагаузии, да, и тем более, что я уже сказал, что здесь мы должны, и для нас национальность не проблема. В партии не только гагаузы, там здесь именно полностью конечно, абсолютно нет никаких вопросов. Я уверен, вот и было сказано уже, да, есть звонки из других регионов, кроме Молдовы, от Кишинева и так далее. Все зависит от самих нас. Ну, смотрите, мы хотим открыть 40 первичных организаций на профессиональной основе, чтобы они могли работать. Но мы также будем работать всеми гагаузами, выходцами гагауза или теми людьми, которые поддерживают нашу программу, устав из других районов. Потому что возьмите по всей республике Молдовы, люди так смешались, что у кого-то зять гагауз, у кого-то невестка гагауза. И, в принципе, эти семьи приезжают в Гагаузию, и такие контакты близкие. Поэтому даже мы вот сегодня обсуждали, что, конечно, мы предлагаем нашим людям войти в партию, вот, которые будут членские взносы платить, но тут же второе, группа поддержки. Очень много людей, которые нас будут поддерживать, и мы вот обращаемся, вот и мы говорили с представителями и Бессарабки, и Таракли, где тоже много есть наших земляков и по национальности, и те, которые выехали оттуда, и те, которые могут поддержать, что мы их группа поддержки. Если они Таракли готовы... тоже будут организации? Нет, мы 40 открываем, 40, но с остальными мы будем работать, точно работать. То есть люди нас выходят, мы их себе берем. Мы им даем возможность войти в партию, если они хотят. Если они в партию не хотят войти, мы их записываем в вторую группу поддержки, что будем контактировать с ними, для того, чтобы в дальнейшем совместно принимать какие-то решения. Выборы республиканские. Ну, все, мы созваниваемся и получаем дополнительные голоса во всех районах, где живут наши земляки, люди, которые нас поддерживают. Поэтому оценивать Гагаузскую народную партию только жителями Гагаузии, это совсем неправильно. Поэтому мы можем стать очень большим сюрпризом для всей страны. Вы имеете в виду, может, на парламентские выборы можете... Ну, вот я недавно... Можем иметь депутатов вот смотрите, партии. совсем недавно вот мне пригласил господин Голя, я был на передаче, и был господин Царану, и было много вопросов, разных вопросов, но один из моментов Царану сам остановился, когда я настаивал, доказывал, что гагаузов есть то количество, и мы, в принципе, не просто говорим, а настроены идти и действительно пробиться на эти 5% набрать. И он так задумался и сказал, что, говорит, подожди, ну, Румыния
Румынии есть венгерская партия. И эта партия входит, мадяры, они входят в парламент, в румынский парламент. И, в принципе, в дальнейшем они много чего и решают. На какой стороне мадярская партия, на той стороне большинство, они выбирают и премьер-министра. Если гагаузы смогут действительно объединиться, все гагаузы всего мира объединиться, вот я поэтому сказал, что путь решения гагаузского вопроса в возврате полномочий – это единственный наш народ. И если гагаузская партия войдет в парламент, мы не говорим, что мы идем в парламенте с кем-то там ругаться, с кем-то там разбираться. Да нет, у нас есть свои интересы нашего народа. Естественно, что мы докажем, что пришло время вернуться к позициям, когда образовалась гагаузская автономия. Это возможно? Конечно, возможно. Мы такие цели ставим. Ведь гагаузская автономия, когда образовалась, было доверие между Камратом и Кишиневым, или между Кишиневым и Камратом. Не было бы доверия, парламент ни за что бы не проголосовал, и мы не получили автономии. Но, пойдя по неправильному пути, а я считаю, что мы идем по 30 лет не по правильному пути, мы начали поддерживать другие республиканские партии, которые переругались с центром и рядышком с ними, как говорится, использовали гагаузов, и мы тоже потеряли полностью доверие. И они ругаются, а с Гагаузии забирают полномочия. То одно, то другое, то десятое. Поэтому нам сегодня не нужно больше защитников. Мы сами хотим защищать себя, мы сами себе хотим помогать напрямую. Вот поэтому цель поставлена объединить всех гагаузов и поставить самые большие планы. К этому как раз два момента еще. Поверьте, если мы сумеем объединить наш народ, если мы сумеем активно участвовать в политической жизни. Без слова «если». Вы должны это сделать. Да. Ну, я с вами согласен. Поверьте, что в законе об особом правовом статусе Гагаузии и Гагаузии в статье 12 пункт 3 гласит: Гагаузия участвует в формировании внутренней и внешней политики Республики Молдова. Тогда мы сумеем реализовать. Статья 25 гарантирует, что Республика Молдова является гарантом полного, безусловного выполнения данного закона. Вот тогда мы сумеем все это отстаивать и активно участвовать. Вот вы говорили о доверии, да, что Кишинев потерял доверие к нам, мы потеряли доверие. И вот процесс как это доверие сейчас восстановить? Вот ваше мнение. Я считаю, что нужно нам сделать? В первую очередь, вот мы формируемся, мы должны уже установить диалог с центром. Я считаю, что со всеми институтами власти надо найти понимание, сесть за стол диалога. Все эти моменты, проблемы, которые встали в нашей жизни за последние годы, мы должны все это акцентировать и указывать, и показывать, как мы должны преодолевать, как мы должны их разрешать совместными действиями. Только в диалоге, только в таком доверительном, взаимоуважительном диалоге можно добиться многого. Я вспоминаю, почему мы на первом этапе, правильно сказал Николай, нас все уважали. Все институты власти. Нас пример ставили. Нас всегда. Тем более, я как работник буквально участвовал, сотрудничал с международными правовыми организациями, они нас все уважали. К нам приезжали, с нами делились. И даже нас пример ставили, как мы красиво, динамично развиваемся, как мы буквально конструктивно ведем диалог с центром. А как со всеми послами виноград собирали в Гагаузии? Это вы зародили, да, все правильно. При желании все можно достичь. Буквально несколько предложений, все правильно было сказано, но вопрос в том, чтобы нас уважали, мы должны быть сильными. То есть мы должны быть едины. Понимаете, когда смотрят, когда центральная власть видит, что мы ругаемся, что мы раздроблены, что у нас здесь постоянные скандалы, либо политические, либо административные и так далее, они как-то к нам относятся как слабая сторона. А когда мы покажем любой центральной власти, Кишинева республиканской, что вот мы едины, мы один кулак, мы одно целое, вот полностью мы координируем, говорим и так далее, и тогда каждая семья, каждый житель Гагаузии все это почувствует благополучие, процветание. Будет и благополучие семей, и процветание нашей Гагаузии. В единении. Вот когда будут едины, тогда мы будем сила, и с нами будут сотрудничать. А диалог обязательно должен быть.
Мы же с соседями в селах, везде, мы же как в скандале, никаких не будет, никакого продвижения, никакого прогресса. Диалог. И вот это отсутствие диалога, оно искусственно создается, вот правильно было сказано, именно руководством. Потому что, видите, что? Ну, чтобы быть сильным, надо иметь сильного лидера, да? У нас он есть. Я не хочу сейчас льстить абсолютно. Вот вы правильно затронули вопрос в том, что в сильном лидере он у нас есть, понимаете? Значит, в лице Дудогла Николая Харламповича он всегда был здесь с нами, он всегда был в Гагаузии. Вы представляете, вот если взять каждый политик региональный мечтает быть депутатом парламента. Вот став депутатом парламента, это единственный случай в Молдове, когда депутат парламента добровольно сложил свои полномочия из-за того, что он сказал, я не буду голосовать за этот закон, потому что он идет в противоречие с интересами моего народа. Понимаете? И вот он все стал. Помним эти времена. И дальше, когда были выборы в Башкана, мы единственная команда Дудогла Николая Харламповича, которые мы собрали подписи буквально за полдня. К нам звонили из сел, говорят, вот мы тоже хотим поздравить, мы тоже хотим подписаться, мы тоже хотим. Понимаете? Ну, большое спасибо. Но я вам скажу, что да, мы должны воспитывать лидеров. Лидеры просто не появляются. И наша команда, мы уже начали проводить большую работу с молодежью. Вот даже мы сегодня, открывая первичную организацию, мы уже выбрали наше первое лидера молодежного. У нас один из заместителей председателя в нашей команде молодой парень, спортсмен Иван Кизлей. Ну, мы его на месяц, как говорится, по уважительной причине отпустили. Он находился в Грузии на спортивных сборах. Ну, а сейчас 7 числа будет защищать флаг Республики Молдова на чемпионате Европы, который пройдет в Братиславе. Но мы все время связываемся в телефоне. И естественно, что по приезду чемпионата Европы он вернется и к политической работе. И мы возле него хотим объединить всю нашу молодежь. С молодежью предстоит очень большая работа. И правильно было сказано, что эта работа должна быть нацелена на работу и с властью. Потому что проходят различные форумы, республики за пределами. Да, и мы здесь не надо сильно отделять. Да, эти такие форумы обучающие есть и на Западе, есть и на Востоке. Мы сейчас должны молодежь чуть-чуть отодвинуть от политики для того, чтобы их правильно подготовить, чтобы они получили хорошее образование, чтобы имели хороший, богатый опыт. Потому что новая молодежь, она немножко отличается от нас. Я скажу, что большая часть наших молодежи, которые не хотят заниматься политикой, они хотят иметь хорошую зарплату, жить для себя. И что интересно, что это элита наша молодежь. Поэтому мы хотим их заразить немножко патриотизм, чтобы без них мы потеряем регион. Поэтому пришло время их подтянуть, поставить рядышком и подготовить. И тогда появятся новые лидеры. Вот такую работу, которую мы нацелены в дальнейшем делать. Ну и скажу, что когда вот наши оппоненты начинают считать, сколько у нас жителей Гагаузии, сколько выходит на выборы. Вот в Гагаузии у нас по списку там есть более 126 тысяч избирателей, а выходит там 60-70 тысяч. Но вот здесь как раз таки молодежь 5-6%, которые выходят на выборы, остальные не идут на выборы. Пассивные. Но если мы проведем большую работу с молодежью, если они почувствуют, что действительно они нужны, мы заинтересовались, мы готовы уступить им свое место, мы готовы их подвинуть дальше, я уверяю, что не будет 5%, а возможно будет не 85%. А это дополнительно тот ресурс, который сегодня необходим. Вот, Николай Харламович, вы затронули программу Кишиневскую, где вы принимали участие с политологом Анатолием Цирану, да? Я тоже посмотрела эту программу. И вот именно в конце передачи мне понравилось то, что сказал политолог. Да? Я хочу процитировать его фразу, я для себя даже отметила это. Он сказал такие слова. Если партия, которую возглавил Николай Дудогла, действительно будет продвигать интересы гагаузского народа, эта партия войдет в историю молдавской политики. К сожалению, вам не удалось ответить на его реплику, потому что это было прямо в завершении программы. Сейчас
Сейчас у вас есть такая возможность. Можете все прокомментировать, насколько действительно войдет в историю, насколько вот эта партия, Гагауз Халк партия, станет вот тем мостиком, который объединит все же все национальности. Потому что называется гагаузская, но у нас много людей разной национальности живет. Передача была очень такая горячая, было очень много вопросов. Ну, я думаю, что такое ощущение было, что там двое ведущих и 2 на 1. участник. 2 на 1. Это было. Но я очень рад был по передаче, потому что нужно было раскрыть все эти вопросы. Да, они, может быть, неудобные, но на эти вопросы нужно отвечать, и мы на них ответили. Да, в конце мне понравилось, что вы сказал политолог, и я скажу, что эта партия создана для гагаузского народа. Я скажу, что здесь ни в коем случае нельзя воспринимать, я говорю, что фамилия, кто создавал эту партию. Потому что кто-то должен был пойти. Кто-то должен был пройти этот путь, и тем более, что за моими плечами более 20 лет политической борьбы. Да, уже в политике столько лет. Естественно, что кто-то должен был рискнуть. Многие говорили, что невозможно, нереально гагаузскую партию. Не получится. Хотя, наверняка нету ни одного лидера, который хотел открыть партию, не открыл. Да, один с первого раза, 10-го, 20-го, но все равно. Да, меняются документы, улучшается что-то все равно. Поэтому боязнь была лишняя. Вот мы решили, мы определили, мы пошли, получили пакет документов, который нужно, заполнили, сдали. Первый этап не прошел, второй этап не прошел, но мы меняли, мы добавляли, и в конце концов прошло. Поэтому эта партия создана сегодня не для какого-то человека, она создана конкретно для гагаузского народа. Поэтому мы очень хотим, чтобы в эту команду влились все наши политические лидеры, чтобы совместно, да, создавали одни, но мы предлагаем совместно вернуться всем, объединиться, работать дальше, потому что заново не надо регистрироваться. Все, она есть. Но вот если мы убедим наших лидеров, и сейчас, как говорится, с вашего позволения, даже на этой передаче я приглашаю наших гагаузских лидеров. Да? У нас Александр Дмитриевич Сайноглу, он находится в блоке «Альтернатива». Да, он наш земляк, мы его глубоко уважаем, за него даже голосовали. Но естественно, что в данный момент мы ждем, чтобы он тоже поддержал свою гагаузскую партию, которая отдала на него на президентские выборы во втором туре 95%. Да, это был большой плюс для нашего народа. Ирина Влах, она создала партию «Инима Молдова». Ну, зачем сегодня пытаться с «Инима Молдова», как говорится, идти на парламент, рискуя, когда можно идти в Гагаузской народной партии списком проходящего списки, первой пятерки. Если она хочет в парламент, мы предоставляем возможность. Идем в Гагаузию для того, чтобы объединить Гагаузию. Валерий Яниогла. Да, кто у нас есть? Бывшие наши башканы. Фармузал, Крайтор, даже вспоминаем и табунщика, председателей народных собраний, Пашалы, Харламенко. Мы всем сегодня предлагаем, если наши лидеры, хотя слово «есть» некрасиво, лидеры Гагаузии объединятся в целом в поддержку Гагаузской народной партии, тогда наши жители нашего региона, гагаузы, русские, молодые, без разницы, они не поддержат кого-либо. Голоса другие республиканские партии получают только из-за того, что часть наших людей их поддерживают. И тогда они со своими семьями, как говорят, гагаузскими кланами, голосуют за какую-то партию. Пришло время убрать все обиды, объединиться и идти вместе. Идя именно все вместе, вот тогда Гагаузия, повторюсь, вернем свои полномочия. И я уверен, в дальнейшем, будучи в центре, где есть левые партии, правые партии, естественно, что Гагаузская партия будет решать, может быть, даже некоторые большие вопросы республиканского масштаба, где, естественно, что мы получим тот процент инвестиций, которые в стране есть по численности населения, мы получим те же и гранты. То есть фактически нам не надо будет кого-то просить что-то доказывать. Мы не хотим большего. То, что реально, то, что положено. Тогда Гагаузия действительно сделает шаг вперед. Тогда мы вернемся к тем моментам, с чего мы начинали. Вот такая идея и цель сегодня нашей команды, нашей партии. Ваше мнение? Я согласен. Готовы войти в историю, как в Венгрии, да, приводили пример партии? Мы вошли в историю еще в 1994 году. Да, к сожалению, только сегодня мы пришли 30 лет тому назад, когда нас мир признал, что мы тоже народ, что мы имеем право на самоопределение, на обретение своей государственности, форму мы избрали, парламент республики это политически утвердил. Но все 30 лет мы не смогли реализовать свои права и коллективные полномочия, потому что мы сами
отдали свои права полномочия молдавским партиям. Они 30 лет нами манипулировали. Они решали свои политические вопросы, проблемы, но мы оставались в стороне. Сейчас то, что сказал политолог на встрече, вот они когда были у Голя, я хочу сказать следующее. Ведь мы сотрудничали со всеми. Начиная с первого СОЗу, я уже оставляю переговорный процесс. Начиная от президента Мирча Снегура, председателя парламента Петра Лучинского, парламентские комиссии, правительство, министерство, ведомство. Мы со всеми находили понимание, со всеми сотрудничали. Поэтому я уверен, что наша партия, объединив наш народ и активно участвуя во всех процессах жизнедеятельности Гагаузской автономной республики Молдова, естественно, мы откроем новую страницу. И, естественно, с нами будут считаться, нас будут уважать, с нами будут сотрудничать. Я в это верю. Господин Кинзигелян, ваше мнение? Понимаете, вот я сейчас подумал, вот если немножко так чуть, да, история, вот Буджакская степь, да, вот мои родители, дедушка, бабушка, прадедушка, гагаузы осваивали, жители Камрата, родственники. Приехали все. сюда с большой надеждой, да? Да, да, и всегда были едины, потому что они двигались вперед и видели свою цель, и гордились тем, что они гагаузы. Вот я буквально, значит, историю расскажу. Вот я учился в Одессе, и когда вот уже там 17 лет, паспорт, вот, и меня спрашивают, кто ты по национальности? Я говорю, гагауз. Кто? А кто такие гагаузы, Они даже да? не знали, кто такие гагаузы вообще. И вот я когда пришел домой, говорю, отцу так и так, вот паспорт, и говорю, вот я рассказал историю. Он говорит, как? Они что, не знают, кто такие гагаузы? Я говорю, ну вот, папа, ты что, как это нет? И так далее. То есть вот эта гордость, вот эта патриотичность, которая она была, вот дает нам уверенность в том, что будущее будет за нами. Это однозначно. Потому что вот эти, вы видите, сейчас мы уже дошли, вот мы уже на эту тему говорим, но если в самом деле так подумать, вот люди устали от этих противоречий. Люди хотят именно стабильности, люди хотят, чтобы было все нормально, чтобы было все хорошо. И в этом, даже есть некоторые, которые уже и не верят, и говорят. И вот когда есть вот этот политический проект, он уже есть, и это отвечает чаяниям всего нашей земли, автономии, гагаузского народа и так далее. Движение пошло, и будет все нормально. Я уверен, что пусть, вы понимаете, вот некоторые говорят, что ну что вы сейчас на президентских выборах, вы там возьмете там 15-20%. На парламентские, да, вы имели в виду? Я имею в виду на парламентских выборах, да, спасибо. Вы возьмете 15-20% и так далее. Подождите, мы понимаем, что это тернистый путь. Мы понимаем, что сразу, ведь тем более, что если взять вот региональные политики, даже здесь вот у нас в Гагаузии, они видят нас, эту силу, и поэтому набрасываются на нас. Есть критика уже, да? Да, атакуют. Уже есть, потому что видят будущее и так далее. Поэтому все будет как снежный ком. Обязательно будет рост, обязательно мы взяли на себя эту ответственность, и тем более, значит, опыта достаточно, и у нашего председателя Николая Халамповича, который опыт больше, чем нужно во всем, и политически, и в государственном, и везде. Поэтому все будет нормально. Победы будут за нами. Это однозначно. Без этого нет. Почему? Потому что победы будут за Гагаузской народной партией. Партия народная будет. Все будет нормально. Знаете, вот есть партии, которые доминировали Гагаузии, которые привыкли уже набирать в Гагаузии 90, даже 97%. Та партия, которая сегодня, можно сказать, управляет Гагаузией, исполкомом Гагаузии, они начали выступать и где-то высказываться, что Гагаузская народная партия будет забирать ей голоса. Вот мы заходим за голосами, переживаем. А почему? Погодите, что значит мы их голосами забираем? Мы находимся у себя дома. Это наши голоса, мы их голоса будем забирать. Да нет, вопрос нужно поставить по-другому. Это они берут наши голоса, и желательно, чтобы они оставили в покое Гагаузии, потому что то, что они обещали, никто этого не сделал. Да. Поэтому мы все-таки возьмем свои голоса. А вы аэропорт обещаете? Мы аэропорт не обещаем. Это глупость.
Ну что ж, уважаемые... люди уже устали от этих обещаний. Люди хотят конкретики. Ждут конкретных дел. Да. Ну что ж, уважаемые гости, спасибо вам за интересные и содержательные ответы. Программа наша подошла к концу. Но я думаю, что политическая ситуация в Гагаузии и деятельность вашей партии еще останутся важными темами, и мы не один раз еще будем обсуждать. Спасибо вам за участие в нашей программе. Наша программа подошла к концу. До встречи в эфире.